Здравствуйте, дорогие друзья! Вы смотрите «Вопросительную ухо-горло-носу» в студии Владимир Зайцев. Очень часто пациенты спрашивают меня: доктор, я хочу избавиться от храпа. Опасно ли это заболевание и что мне с этим делать? Доктор говорит: ну, конечно, опасно, ну, конечно, храпеть не надо. И, конечно, должно это заболевание пройти, и лучше должно оно пройти само. Но вот как с этим бороться, давайте разбираться. Первое – это нужно похудеть. Постараться всеми правдами и неправдами сбросить вес. И, конечно, 1 и 2 килограмм недостаточно. Нужно сбросить 10, а то 15, а кому-то и 20 килограмм. И только тогда можно добиться комфортного состояния. Если вам лор-врач говорит: сразу давайте будем делать операцию, то это шаг неправильный. Все начинается со снижения веса, с правильного питания, с диеты. Но чем опасен храп вот так уж прямо? Ну что, храпит себе человек и храпит. Это серьезно. Во время храпа головной мозг недополучает, а порой и не получает кислород вовсе. Возникает кислородное голодание головного мозга. Вслед за этим тянутся неврологические состояния. И развивается так называемый симптом ночного апноэ. Это когда дыхание останавливается вовсе. Это очень серьезное состояние. Это может спровоцировать инфаркт, инсульт, а что за этим следует, вы все прекрасно знаете. Поэтому, если вы храпите или если храпит ваш супруг или супруга, пожалуйста, обратитесь к лор-врачу. Проводится исследование полисомнография. Исследуются лор-органы. Доктор осматривает полость носа, носоглотку, глотку. Если нужно, будет сделано компьютерное томографическое исследование задней стенки глотки, околоносовых пазух. И все будет как на ладони. И после этого уже будет понятно, как лечиться. Поэтому, конечно, храпеть не надо. Дорогие друзья, вы смотрели рубрику «Вопросительное ухо-горло-носе». В студии был Владимир Зайцев. Если вам понравился наш ролик, поставьте лайк, не забывайте подписываться на наш видеоканал и звонить в специальный колокольчик.